У меня был кредит взят под залог моей квартиры в 2012 году. Я выплачивала год, потом выплачивать не смогла, а потом оказалось, что банк самостоятельно произвел переоценку квартиры. Из-за этого с ними вступила в судебный спор. На данный момент у меня есть заборона под дурским судом на вечужение, об на, на будь-які дії третьих осіб, что банк может проводить из моей квартиры. 9.02 состоялось заседание суда. Арест наложен, а на 11 марта назначено следующее заседание суда. Но ко мне пришли неизвестные люди и сказали, что 19 февраля моя квартира продана, что они меня будут выписывать. Но когда они пришли об этом сказать, они уже меня выписали, они пошли. Но в ЖЭК они не ходили, потому что сегодня утром я была у начальника ЖЭК и написала заявление о том, что прошу не проводить никакие действия по моей квартире без моего ведома. Через пять минут я вышла, он меня набрал, сказал, извините, ничем не можем помочь, вы уже выписаны в четверг. Они все это очень быстро сделаны, оригинала документов у них нет, никакие судовые повестки я не получала. Даже если банк решил ее продать и появился третий владелец, то это обязательно. Я просто проконсультировалась со всеми самыми лучшими юристами Украины. Должно было быть на судебном заседании исключительно в моем присутствии о том, что квартира продана. Должна была быть присутствующим исполнительная служба. Мне должны были дать 30 дней. Только тогда я могла уже понимать, что мне нужно что-то делать. Но так как этого всего не было, так как мне показали копии каких-то документов, договор купли-продажи, подписанный частным нотариусом, но вот сейчас на данный момент еще устанавливается, что это за нотариус и каким образом это было сделано. Не могу сказать. Но, в общем, от начала до конца незаконная афера в субботу разговаривала с бывшим начальником уголовного розыска Киева и Киевской области, он говорит, Ир, ну то, что сомневаюсь в том, что было решение суда об отмене этого ареста, очень сомневаюсь. Говорит, здесь просто, ну, уже попакивает уголовщины криминальной ответственностью. Это очень уважаемый человек, который имеет авторитет в этих кругах. Говорит, просто не могу сейчас уделить тебе больше внимания, потому что два очень серьезных дела у меня могу дистанционно, но говорит, нужно разбираться, нужно, даже если сроки пропущены, если они там что-то самовольно сделали, говорит, нужно восстанавливать сроки и идти дальше с ними судиться. А еще говорит, как на данный момент происходит, все это в электронном виде, даже если есть арест на квартиру, на 5 минут снимается окно, открывается окно, выводится квартира, происходит Акт купли-продажи, и она снова оставаясь под арестом в суде, ее снова возвращают в это электронное окно, и дальше владелец считает, что он в судебном процессе, но она уже давно продана, у нее судебный процесс. Вот сейчас, как работают мошенники, как работает эта схема. Об этом узнала вчера. Вообще обо всем об этом узнала в течение трех дней, ожидая суда на 11 марта. Представители ну, То банка не извещали вас о том, что они собираются ее продать? Ни о чем меня никто не извещал. Я вот сейчас объяснила, что это должно было быть исключительно на судебном заседании в моем присутствии, если есть уже продажи третьим лицам, и обязательно должна была быть исполнительная служба. И ни за что не расписывалась, никаких повесток не получала, никаких уведомлений не получала, ожидала, что 11 марта пойду на суд, в Подольский суд. Но Получилось uh -huh. то, что получилось. А как происходило сегодня это вторжение? Я уехала утром на работу. Ребенок мой остался ей на вторую смену. Она работает врачом. Э -э она мне позвонила в 10, там, 10, по-моему, сказала, мама к нам вламываются в квартиру. Через 5 минут она мне позвонила и сказала, мама, они вырезают дверь. Через 20 минут она мне позвонила и сказала, мама, они вошли. Uh -huh. Вот так. Uh -huh. А через сколько под подъехали ребята? Ребята подъехали очень быстро, очень быстро. Они приехали буквально после того, когда я позвонила Юле в течение там пятнадцати минут. Очень быстро грубость сработала. Всем большое спасибо. Я честно не ожидала. мне я сейчас в таком состоянии, когда ну и расстроена, и. Я не то, что благодарна, я вот реально, я, я верующий человек, и вот пойду в церковь, я взяла пост с начала 23 февраля, просто пойду и буду благодарить Бога за то, что есть такие люди, я желаю всем здоровья, никогда не иметь подобных проблем, не сталкиваться с чудовищами, которые этим занимаются, пусть каждому, как говорят, все возвращается по закону бумеранга, никому ничего не желаю, и готова помогать всем, присоединяться. И точно так же помогать и защищать людей, потому что вместе мы сила. И точно знаю, точно знаю что это было сделано с ведома одного очень высокопоставленного чиновника. Но хочу проверить этот факт, который на данный момент является народным депутатом Украины. Сейчас этот факт устанавливается мною. Хочу в этом убедиться для того, чтобы придать это огласке. Mm -hmm. Спасибо.